Награждение. Закончились соревнования. Открытое первенство спортклуба Лидер. Спасибо всем за участие, за борьбу, за хорошее поведение. И сейчас мы будем проводить награждение. Начнем мы с девочек 2004 года рождения. Первое место заняла Павликовская Маргарита. Соломенник Елизавета. Третье место Холодная Анастасия. И четвертое место Маночинская Марина. мальчиков по 2004 году рождения. Первое место Елена Денисенко Вадим. Второе место Небарак Дима. Третье Семенченко Александр. По лоле победе четвертое место награждается соломин Дебардн. Среди девочек 2002 года рождения. Первое место заняла Мартыненко Мария. Второе Миклуха Анна. заняла Куртенка Виктория. И четвертое место и за волю к победе самая громкая наша участница Гриневицкая Дарья. Мальчики с 2002 года рождения. Первое место Гребенюк Андрей. Иван Третье место Плеванский Константин И четвертое место из бабуля Победили наблюдается по Спасибо вам всем за участие. Пожалуйста, можете как-то стать так все вместе, чтобы нам для спортзала нам нужно сделать